на конкурс «Дети читают стихи» для лабиринт.ру. Песков Арсений, 6 лет, город Кинешма, детский сад номер 18. Константин Симонов, «Жди меня». Жди меня, я вернусь, столько хочешь, жди. Жди, когда на воде грусть, желтая дожди. Жди, когда снегами тут, жди, когда жара. Жди, когда другими ждут, забыв вчера. Жди, когда из дальних мест песен не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, я вернусь, лишь Алида пора. Все, кто знает наизусть, забыть пора. Пусть поверят сыны мои в то, что нет меня. Пусть друзья останутся ждать вся до огня. Выпьют горькое вино на память души. Жди и с ними заодно. Выпей не спеши. Жди меня, я вернусь, я сестрам назло. Кто не ждал, пусть скажет, повезло. Не пойдет не ждавший и как среди огня. Ожиданием своим ты спасла меня, как я вышел по лесу, только мы с тобой.